Здравствуйте, уважаемые рыбы! Это Таро-прогноз для вас на август месяц. Давайте узнаем, какая будет энергия у вас в августе и какие события произойдут. Энергия для рыб на август. Две карты выпало. Значит, выпадает девятка жезлов и десятка кубков. Во-первых, в вашу семью может кто-то вмешиваться. Может быть, вмешиваться, не знаю, как друзья, теща, свекровь, то есть братья, сестры, когда в вашу семью начинают какие-то быть, не нападки, а пытаться каждый влезть как будто бы, да, со своим советом или чисто физически к вам приходит часто. И эта карта говорит о том, что вы как будто бы обороняетесь. Обороняетесь от... сражаетесь как будто бы за свою территорию, за свою семью. Вот что-то такое. Так, давайте посмотрим поподробнее, что ожидает рыб. Королева Пентаклей. Семерка жезлов, да. Это вот как вот после семерки жезлов идет девятка жезлов. Когда вы вот после какой-то, может быть, это действительно, например, теща, да, или свекровь к вам как-то относится не очень, да, или, например, вам приходится что-то доказывать какой-то вот женщине. Здесь как будто бы идут нападки в вашу сторону, и у вас вот энергия такого напряжения какого-то, состояния напряжения. Может даже голова болеть, да? Или вы можете думать постоянно об этой ситуации после, может быть, каких-то, в вашу сторону, может быть, каких-то предъявлений или чего-то, да, вот когда вы стоите и пытаетесь доказать свое мнение, свое я. Или когда вы защищаете свою территорию. Может быть, кто-то из ваших родственников, или это может быть вообще знакомая. Это может быть, конечно, и начальница. Может быть, это и директор, конечно. Может быть, она как-то вот посягает, может, на ваше имущество. Или кто-то к вам часто приходит, и вы как будто бы закрываетесь и защищаете свою территорию, свое я, свое мнение. Так, здесь выходит следующий паж Пентаклей. Паж Пентаклей — это, во-первых, можете быть вы или ваш ребенок. Паж Пентаклей — это вклад во что-то новое, это начало. Это может быть как поездка куда-то, да, переезд. Это какие-то начальные деньги, начальные вложения. Это может быть стажировка или поездка за границу, например, на заработки. Это может быть также и устройство на работу, и королева Пентаклей, девятка жезлов и семерка жезлов могут указывать на то, что вы как вот перед жюри, перед публикой показываете себя, свое резюме, доказываете, что вы лучше других. Это как сдача экзаменов, может быть, вот как поступление. Так, давайте еще посмотрим рыбы. Паж мечей снова выпадает. Паж. Это да, это какое-то начало, может быть, как начало обучения. Или, например, начало, когда вы сдаете экзамены, да? Или ваши дети, да, сдают экзамены. Также паж мечей, конечно, может говорить о какой-то идее. К вам приходит какая-то идея новая, новый какой-то замысел.
Или, может быть, вы действительно вот вкладываетесь в обучение, идете на какие-то курсы. Рыбы. Рыцарь мечей. Рыцарь мечей — это карта, когда человек пробивается, вот несмотря ни на что. Это может быть вот как сдача экзаменов, да, или как какой-то спор, когда вам нужно что-то доказывать. Это может быть также и новость какая-то прийти, да. Это может быть, когда вы летите действительно на самолете куда-то в другую страну обучаться. И здесь очень такой вот сильный темперамент, что это может касаться вас или вашего ребенка, что вот я хочу, я смогу, я добьюсь, я сделаю это, несмотря ни на что. Даже готов или вкладывать деньги, или жить за небольшие деньги, но я смогу этого добиться. Я смогу поступить, я смогу устроиться, я смогу переехать, я смогу доказать. Тройка пентаклей. Это может быть как вот действительно начальное обучение, начальные деньги. Это как стажировка. Это небольшие проекты за небольшие деньги. Это может быть и обсуждение, конечно, дизайна квартиры, обсуждение какого-то проекта. Но это когда человек, скорее всего, когда человек вот хочет повысить свой опыт. Или когда человека повышают на уровень выше в зарплате, там, в карьере. Или когда вы вот едете для знаний каких-то, для повышения. И давайте посмотрим на третью декаду августа. Что ждет рыб? Двойка кубков. Двойка мечей. Иерофант. Иерофант, старший аркан. Он говорит о том, что, во-первых, это, опять же, учитель. Это может быть как сдача экзаменов, поступление в институт. Иерофант — это мудрый, опытный человек, это специалист в своем деле. Это может быть консультант, юрист, то есть врач. Это тот человек, у которого достаточно большой уровень знаний. Так, здесь выпадает двойка кубков и двойка мечей. Двойка кубков — это заключение контракта, это когда вы можете со своей второй половинкой куда-то, да, вот отправляться, или вы принимаете какое-то очень важное решение. Эта карта говорит о подписании какого-то договора, или когда вы что-то вместе отмечаете, куда-то едете. Так, а двойка мечей — это карта неопределенности. Это карта, когда у вас есть, может быть, не до конца понятна какая-то ситуация. Как будто бы у вас завязаны глаза, и вы чего-то не видите, но вы знаете прекрасно, что вы что-то не можете или определиться, или не знаете, как делать в этой ситуации, как поступить, может быть. Двойка мечей вообще это как бы блокада себя. Но здесь вот опять же, вот видите, нарисованы люди, которые вот как девушка с парнем, да. Может быть, была какая-то неясная ситуация, и вам кто-то поможет. Например, третий человек, консультант, опытный. Или как-то, это может быть, конечно, и примирение, если у вас была ссора. Так, сейчас еще возьму. Верховная жрица — это тоже вот как
консультант, юрист, таролог, астролог. Человек, который обладает вот какой-то интуицией. Здесь тоже два. Два. Может быть, какой-то выбор нужно будет сделать. Важно обращать на свою интуицию внимание. Делать то, что вам подсказывает ваше сердце. Прислушивайтесь к себе. Еще одна карта. 2. Снова 2. Двойка жезлов. Но или здесь получается какая-то ситуация двойственная, когда вам нужно определиться с выбором. Но двойка также жезлов говорит о том, что, может быть, что-то нужно оставить одно, да, и двигаться за чем-то новым. Или, может быть, когда вы начинаете что-то уже планировать. Это как покупка билетов. Вы планируете отель, место, где вы будете находиться. Или, например, вы знаете, что вы уже переросли свои какие-то, может быть, достижения, и вы хотите что-то большего. Эта карта тоже вот темперамента. Когда вы смотрите на мир с любопытством, хотите познавать что-то новое, открывать для себя. Паж жезлов. Это новый путь. Вам нужно двигаться в новое. Это молодая энергия. Здесь вы можете как поехать куда-то, переезжать. Может быть, вы идете вообще куда-то в новое место едете или идете учиться во что-то новое. Какое-то новое действие с вашей стороны. Новая дорога перед вами открывается. В общем, так. И совет для вас. Королева кубков. Королева кубков — это карта материнства. Это карта, когда вы можете, ну вот как здесь, вот любящая жена, мама, это может касаться вашего, конечно, ребенка, что вот ваш ребенок куда-то едет или идет во что-то новое, да? Здесь карта подсказывает вам, что нужно поддержать человека. Или вас поддержит мама, например, да, или бабушка, или сестра. А также здесь тоже вот беременность. Это может, конечно, быть и новости беременности, да, или это может быть, когда к вам приходит какая-то новая энергия, что-то новое, новая идея, новые занятия, новое хобби. Но это карта чувств, это карта эмоций хороших, таких вот теплых. Так, и давайте спросим теперь еще у мудрости Колибри, что они вам подскажут на август месяц. Оракулы. Я первый раз вижу эту карту. Здесь написано, что говорите, пишите, творите. Мир должен услышать вашу песню. То есть, может быть, действительно вы пойдете в какое-то творчество. Может быть, вы начнете, ваши хобби будут знать во всем мире, да? То есть, может быть, вы как-то прославитесь. Карта просит о том, чтобы вы начинали что-то делать для себя и для мира, чтобы вас услышали. Все, благодарю за просмотр. Желаю вам отличного месяца и до новых встреч!